Многоквартирный дом номер 25 по улице Асканова. Здание совсем не новое. 1965 года постройки. Проблемы с внутриинженерными сетями, кровлей давали о себе знать. К тому же в начале марта текущего года жильцы были вынуждены в экстренном порядке эвакуироваться из квартир из-за введенного режима КТО. Тогда спецоперация длилась больше 12 часов. Были разрушения. Глава региона поручил правительству в кратчайшие сроки составить списки семей, чье имущество пострадало, и помочь в восстановлении квартир. Люди не должны из-за этого страдать, понимаете? Поэтому сегодня я принял решение, у нас есть фонд развития республики, и деньгами мы определим, сколько это нужно, и, конечно, индивидуально рассмотрим, потому что разные семьи. Посмотрите, у кого-то 7 детей, у кого-то 3, у кого-то 1. То есть там надо дифференцированно подходить. Я думаю, что ни одну семью мы не оставим без внимания. Ни одна форточка не будет неправильно закрываться. Я прослежу за этим. И эта команда уже дана. Ремонт требовался в 16 квартирах. К работам приступили спустя несколько дней после завершения КТО. Ремонтные работы у нас продолжаются согласно плану графика. Тут нельзя не отметить, что ремонтные работы в 25-м домовладении по улице Асканова были начаты по указанию главы республики Ингушетия Махмуда Алимашидовича Калиматова, не дожидаясь решения федерального центра и средств Национального фонда развития республики Ингушетия. Также сегодня мы находимся, администрация города находится в тесном взаимодействии с жителями данного домовладения, с подрядной организацией, учитываются все эти предложения, и на сегодняшний день ремонт находится на стадии завершения. Кровля полностью заменена, обновлена водосточная система, заменили внутренние сети, строители местами воздвигли новые перегородки. Фронт работ, как это было поручено главой Ингушетии, ориентирован на создание лучших условий для жильцов. Полы поменяли, проводку поменяли, отопление тоже частично поменяли, окна, двери, все. Практически тут все, кроме плит и стен наружных. На 4-м там, в принципе, больше всего поменяли. Тут на 4-м, на 3-м этаже тоже некоторые места там перегородки заново сделали в санузлах. Сейчас здесь осталось установить сантехнику, побелить стены кое-где. В общем, ремонтные работы на стадии завершения. Единственная задержка в том, что влага, которая впиталась в процессе, когда дом разрушили, влага попадала через пожарные машины, которые через крышу, которая была частично разрушена, и через стояки. Поэтому влага не уходит быстро, поэтому приходится ждать, сушить. Вот эти моменты у нас задержка. Если бы такие задержки не было, мы бы давно закончили. Так, сейчас мы планируем в ближайшие 3-4 дня завершить этот объект. Фатима Хашагульгова каждый день наведывается в свою квартиру, стараясь скоротать дни, когда можно будет заселиться в обновленный после ремонта дом. Очень довольна, очень довольна. Всем я довольна. Квартира диктуя, мацни квартира диктуя, мацни дал сахар, мягкий, она будет почахать баркапал, мацни баркапал шана. Некоторые жильцы и сами пытаются помочь строителям как могут, ну а домохозяйки уже проводят уборку и готовятся переступить порог обновленного дома. Адам Мережков, Магаз 24.